В 2008 году китайские власти закрыли доступ к одному из залов дворца Потала. Официальная причина – реставрация. Реставрация длится до сих пор. Ни один независимый исследователь внутрь допущен не был. Ни разу. Потала – один из самых изученных архитектурных комплексов Азии. Тысячи туристов ежегодно. Сотни научных экспедиций за последние 100 лет. Подробные карты, описания, фотографии. Все кажется открытым. Все кажется понятным. В 1994 году ЮНЕСКО внесла дворец в список объектов всемирного наследия. Это означало полную документацию всех помещений. Или должно было означать. Когда исследователи из группы документации начали сверять архивные планы с реальными залами, они обнаружили расхождение. Незначительное, на первый взгляд. Несколько метров. Несколько помещений, которых не было ни в одном официальном плане. Британский историк Джон Эйвден, изучавший архивы Поталы в 80-х годах XX века, написал об этом в своей книге «В изгнании из страны снегов». Он упомянул, что монахи категорически отказывались обсуждать нижние уровни дворца. Не уклонялись. Не меняли тему. Именно отказывались. Прямо. Молча. Эйвден написал один разговор с пожилым монахом. Тот сказал только одно. Некоторые комнаты существуют не для людей. Эйвден решил, что речь идет о религиозной символике. Возможно, он был прав. Но в 2002 году тибетолог Виктор Майер из Пенсильванского университета запросил разрешение на исследование нижних уровней Поталы. Ему отказали без объяснений. Он подал запрос повторно. Через официальные каналы. С поддержкой университета. Отказ пришел снова. На этот раз с пометкой в связи с проведением технических работ. Те же самые технические работы. За 6 лет до официального закрытия зала. В 1968 году советский ученый Эрнст Молдашев организовал экспедицию в район Кайлас. Официальная цель – геологическое исследование. Молдашев был офтальмологом, специалистом по трансплантации роговицы, человеком с научной репутацией. Он вернулся с чем-то, чего не ожидал найти. На склонах Кайласа его группа зафиксировала каменные структуры с идеально плоскими поверхностями. Угол отклонения от вертикали менее 1 градуса. На высоте 5000 метров. В условиях постоянной эрозии. Геологи экспедиции не смогли объяснить происхождение этих поверхностей естественными процессами. Отчет был опубликован. Затем тихо забыт. Но это только начало. В том же районе несколько членов экспедиции сообщили об ускоренном росте ногтей и волос в течение нескольких дней пребывания у горы. Это звучит странно. Но это задокументировано. Рост ногтей у людей в норме составляет около 3 мм в неделю. Члены экспедиции фиксировали рост до 7 мм за 2 суток. Молдашев выдвинул гипотезу об аномальном ускорении биологических процессов в этом районе. Ни одна последующая экспедиция официально эту гипотезу не проверяла. Почему? В 1998 году российская экспедиция под руководством Геннадия Здановича проводила раскопки в Аркаиме, древнем городище на Урале, связанном с тибетскими торговыми маршрутами. Там были найдены металлические предметы. Предметы с химическим составом сплава, который не соответствовал ни одной известной технологии бронзового века. Анализ показал присутствие висмута. В концентрации, которую невозможно получить без высокотемпературной обработки. Возраст предметов – около 4000 лет. Температура плавления, необходимая для такого сплава, выше 1200 градусов по Цельсию.
Ни одна печь того времени не могла дать такую температуру. Официальная наука списала это на погрешность датирования. Но образцы хранятся в запасниках Челябинского областного краеведческого музея. И никто их больше не анализировал. В 2005 году японская исследовательская группа под руководством профессора Хэйши из университета Токай провела акустические замеры в районе монастыря Ташилунпа. Они искали резонансные частоты в архитектуре здания. Они их нашли. Частота в 17 Гц. Инфразвук. Именно эта частота вызывает у человека ощущение тревоги, страха и присутствия кого-то постороннего. Источник этой частоты в стенах монастыря команда Хэйши установить не смогла. В октябре 2011 года норвежский документалист Йорнут Хаук получил разрешение на съемки внутри монастыря Сера-в-Лхасе. Разрешение было официальным. Выдано китайскими властями. Съемочная группа – 6 человек. Профессиональное оборудование. Полный световой день. На третий день работы один из операторов, Мартин Фольк, начал фиксировать температурные аномалии в восточном коридоре монастыря. Температура в коридоре была на 9 градусов ниже, чем в соседних помещениях. При этом коридор выходил на южную сторону. То есть получал больше солнечного тепла. Фольк провел замеры трижды. В разное время суток. Результат был одинаковым. На пятый день съемок группе закрыли доступ в восточный коридор. Причина – технические работы. Те самые слова. Утхаук опубликовал материалы в 2013 году. Документальный фильм вышел на норвежском телевидении. В международный прокат он не попал. Права на международное распространение были выкуплены компанией, зарегистрированной в Гонконге. Название компании при проверке журналистов оказалось фиктивным. Фольк в 2014 году дал одно интервью немецкому изданию Der Spiegel. Он сказал: «Я не знаю, что было в том коридоре. Но я знаю, что нам не дали это выяснить». После этого интервью Фольк публично не высказывался. Первое объяснение, которое приходит на ум – геология. Тибетское плато расположено на зоне тектонической активности. Подземные тепловые потоки, газовые выбросы, акустические аномалии от движения пород – все это может объяснять странные показания приборов. Инфразвук в стенах монастыря – вполне возможное следствие резонанса горных пород. Это убедительно. Но геологическая активность не объясняет температурный перепад в 9 градусов в закрытом помещении. Она не объясняет металлические сплавы с составом, невозможным для своего времени. И она точно не объясняет, почему доступ к конкретным коридорам и залам закрывается именно тогда, когда там начинают работать независимые исследователи. Второе объяснение – политика. Китай с 1951 года осуществляет жесткий контроль над Тибетом. Закрытые зоны, ограниченный доступ для иностранцев, цензура исследований – все это реальность. Возможно, закрытые помещения – просто инструмент политического контроля. Способ сохранять власть над символически значимыми местами. Это разумно. Но эта версия не объясняет поведение самих монахов. Монахи отказывались говорить о нижних уровнях Паталы еще в 80-х годах. До того, как усилилось давление на тибетские институты. До того, как начались систематические ограничения. Их молчание предшествовало политическим запретам. Третье объяснение – архивная ценность. Возможно, в закрытых хранилищах находятся рукописи, реликвии или предметы культа,
которые монахи намеренно охраняют от внешнего мира из религиозных соображений. Это наиболее логичная версия. Но именно здесь появляется деталь, которую сложно игнорировать. В 2017 году тибетолог Мел Гольдштейн из университета Кейс Вестерн Резерв получил доступ к части архивов, переданных тибетскими монахами-мигрантами в Дхарамсале. Среди документов был инвентарный список хранилища, датированный 17 веком. В списке описание предметов, рукописи, ритуальные объекты, священные сосуды. И одна запись, которая не вписывалась в общий контекст. Металлические части устройства, природа которого неизвестна. Хранятся отдельно. Не используются в ритуалах. Не подлежат описанию. Это дословный перевод Гольдштейна. Не подлежат описанию – нерелигиозный термин. В тибетской монастырской традиции такая формулировка не используется для священных предметов. Она используется для предметов, природа которых неизвестна хранителям. Гольдштейн опубликовал эту находку в академическом журнале Journal of the International Association of Tibetan Studies в 2018 году. Статья прошла рецензирование. Она реальна. И в ней нет объяснения тому, что это за предметы. Сейчас эти предметы где-то. Возможно, в закрытых залах Паталы. Возможно, в одном из монастырей, куда по-прежнему нет доступа. И вот что важно понять. Тибет – не изолированная точка на карте. Это перекресток торговых путей, по которым тысячелетиями шли люди, товары и знания. То, что попало в тибетские хранилища, попало туда откуда-то. А это значит, оно существовало не только здесь. Аналогичные инвентарные записи с похожими формулировками были найдены в архивах монастырей Бутана. В коллекции рукописей Дунхуана, хранящейся в Британском музее. В материалах иезуитских миссионеров, работавших в Тибете в XVII веке. Везде одно и то же. Предметы без названия. Предметы без ритуальной функции. Предметы, которые просто хранятся. И которые никто не трогает. Подумайте об этом. Не потому, что это пугает в абстрактном смысле, а потому, что хранить что-то веками без использования и без объяснений – это само по себе действие. Осознанное действие. Кто-то принял решение хранить это. Кто-то передавал эту традицию хранения из поколения в поколение, не объясняя, зачем. В 2023 году китайские власти объявили о масштабной цифровизации архивов Паталы. Тысячи рукописей будут оцифрованы и доступны для исследователей. Это звучит как открытость. Но в списке материалов, подлежащих оцифровке, нет ни одного упоминания об инвентарных записях нижних хранилищ. Их просто нет в списке. Это может быть случайностью. Может быть бюрократической ошибкой. Или это может быть тем самым молчанием, которое длится уже несколько столетий. Молчанием о предметах без названия. О комнатах, которые существуют не для людей. О чем-то, что хранят, но никогда не объясняют. Вопрос не в том, что это такое. Вопрос в том, почему традиция молчания об этом оказалась сильнее всего. Сильнее политических режимов. Сильнее войн. Сильнее времени. Что должно быть внутри, чтобы молчание длилось так долго?